Да, Мише позвоним. Миша, привет, ты где? Классная дорожка. Блядь, Вот. глаза. А я тебе говорил, вернись. А вот слушай, это, у меня все запотевает, а у тебя? Нормально? Бля. Миша, ты где? А у меня глаза. Ну ладно, поехали в город смотреть. Вон надо было. Нам куда вон? Надо было там. Вон там проезжать. Или что, я не пойму. А? Туда надо ехать. Серега, вот туда проезжай. Серега, вправо. Вот. Погоди, смысла нету. Мы сейчас Мишу должны встретить с той стороны. Я думаю, смысла нету. Мы сейчас здесь просто с Мишей должны встретиться. Фу. Миша, ты где? В общем, недостаточно. И тут же нахуй закапываешься и лед. А я затолкал. Бля, мне мой не затолкать. Я ногами еле поднял. Привет передавай. Привет передаю. А что это? Батарейка. Похуй, да? В шлеме. Там сзади экран есть. Фу. Ох, и намучается Миша сейчас. Блин. Ну, уехал, слушай, туда.
Фу. А? Ну туда. Но мне кажется, заебется. Что там, есть дорога? Поехали, пробуем туда. Надо развернуться. Там с разгона заезжайте. А Я ты? стал разворачиваться, пиздец, заебался на классисе. Сейчас Я на инерции заскочил, да и все. У меня вот что не хватило. Фу. Блин, это прикольная гора. Но мне тоже видео нравилось. Так, туда дорога на вышку, да? Да. Вот можно. Так я вот думаю, надо как-то с Мишей встретиться. Вот там, скорее всего, более наезженная дорога, чем на горку. Вот сюда более наезжено? Да. Миша, ты где? Стою на поле, не понимаю, куда, какой поворот вас вернуть. В общем, езжай прямо до опушки. Мы к тебе подъедем сейчас. Прямо езжай по хорошей дороге-то. Но я, наверное, лучше, наверное, езжена. Я на первой
Ну вот, пока стой на опушке, мы сейчас подъедем. Так, погоди, стой, Я Антона жду. хоть зачепить леть тебе. Я Антона жду. Вдруг он сейчас поедет на меня. Так, улыбайся. Все, выложим сейчас, пусть завидует. Фу. Да, мы с Мишей встретились. Да, сегодня не сахар. Фух. Я уже Накатался, покопался уже. все покопались. Надо, это вот здесь, да, выезд, значит? Это выезд, горка с мостиком, со скворечником. Надо сейчас стойку поставить. Я там постоял. А вот туда съездил. получается там вон горка-то крутая. А? Крутая как горка там. По полю там, жопа. Там-то? Да. Я тоже выезжал. Там ни хрена не видно.
Ну, Не видно, и там. ты доехал до туда, что ли? Через эту дробку, да? Он на своей этой Петрошине, блядь, ездил, тут как сальвер. А он там проехал. Да, я бы сейчас, наверное, не решился. Ну вот, смотрите, как Леша копает. Я вот только подъезжал, пол нельзя. Вот я раскопал. Ну, это я, считаю, спрыгнул еще, рядышком пробежал. Это, Конечно. и тут можно здесь проехать, но здесь летом в сырую погоду хуже, можно здесь проехать. Вот там мы проезжали. И там прямо к мостику выедешь. Там только ветка упавшая. А, ну она всегда была. Я попытался ее как летом проезжать Ну, ну. на заднем, просто задавить и проехать, но она на заднем мотик не стал. Там твердо. Твердо, да? Давай я подержу. Проезжай. О. Тьфу ты, блин. Ой. Ну надо же, засмотрелся. Фу, блин. Взять-то незачем. Что-то. Фу. Вот это да.
стреляет что-то. А? Стреляет. Хуй, безудержная мощность. Да. Ах, прям, знаешь, в лицо так бах! Я с тобой там на 4-й стартовал-то почти с холостых. Прям ни хера не ехал. Ничего не видно, но... Фух. Не вижу ничего. Все белое, ничего не видно. Прямо рядышком. Ой, как страшно. Нам надо туда. Вот туда поехали. Туда? Да. Здесь вот туда проехать. Прямо? Вон она. Вон там, вон. Я не видел, куда ехать-то.
Наверное. Я думал, сейчас уже пойдем. Я хотел посмотреть, куда дорога лучше. Тут два туннеля, направо и налево. Надо посмотреть, где больше наезжено. Куда наезжено? Я так-то хотел в туннель. Я хотел туда. Да, хотел? Да. А то летом тут такая маленькая боросочка. И я думаю, Хотел заехать, ничего с собой не смог сделать. не, здорово. Только застрял там наверху. Нам еще предстоит сюда же заезжать, потом обратно. Заезжает Обратно-то. без разгона. Да заедем, блядь. Ну. Дальше надо смотреть, куда ехать. Я на второй. Ну тут до земли, в принципе, я должен, наверное, заехать. Я даже, блядь, старт не смог, как ты, блядь, не знаю почему. Ну зацепа не было. Ты? А, на второй сразу. Так, я успел все это заснять. Успел все это заснять. Надо было слушать на первой. Я это уже под конец подумал. Ах. Что там у тебя, далеко мотоцикл? А? Ну, имеется в виду, если я заеду, он там не резко стоит прямо. А? Попробовать заехать все-таки. Не хочет.
Серега! Серега, давай попробуй. Она как бензопила, но... Что это такое было? А? А, ничего себе. Я думаю, чего так резко остановился? Я, главное, у тебя натяжку сегодня смотрел. Я натяжку у тебя смотрел сегодня. И чё? Да. И себя, и у тебя. Перекур. Я приехал первый, было у меня подозрение, что... Я его растолкал, потому что я знал, что сидя я не наберу скорость. Я растолкал, а потом запрыгнул с подножки. Вот, у меня прямо чувствуется, так проваливается. Тебе хоть сил больше, чем во мне, ты понимаешь? Справа проваливается. Фу. Да уж. Меня мотануло, ногой провалился и в этот сугроб. Не потеплело, получается. Нам тоже так же. Фух.
подтаяла она. Так размесили. Мне кажется, подтаяла. После вас-то вообще остается вспаханное поле. Я вот пока до вас не обогнал, я пешком шел. После тебя так же. Фух. Почему-то меньше здесь наезжено. Меньше наезжено. Но... В общем, я что-то уже склоняюсь туда, по асфальту потихоньку ехать. По асфальту, по обочине домой ехать. Потеплело. Так, зачем? Сейчас, погоди. Подойду. Надо разворачивать его, но... Фу, карантик. А? До тоннеля, говорит, спустимся, да, отдохнем. Ну. Поехали.
Вот-то круто. Ать. И что дальше? Дальше это что, он не поехал? Фу. Помял все-таки? То есть саморезы дольше это вроде нигде не ездили, да? Ну да, вот. Ага. А? Не вышло.